Ребята, всем привет! Мы приехали на садовую ярмарку. Здесь продают такие красивые цветочки. Клубничка. 250. Гортензии. Красивые цветочки. Петунья. Пеларгония. Такие красивые цветочки. Красотища. Клубника, сорт Мальвина. Сорт клубники Сандра. Поле лютиков. Клубничка разных сортов. Клубника Мармелад, Черный принц, Азия, Джоли, Чамора Туруси, Богата. Клубника Купчиха, Азия, Альба, Клери. Клубника Монтерей, Королева Елизавета, Альбион, Капри и Елизавета II. Клубника Сан-Андрес. Клубника Купчиха, Капри, земляника Тоскана, Ханей. Приехали погулять в парк на Театральную площадь. Здесь так все красиво, зелененько. Красота на улице. Деревья зеленеют. Дерево вон зацвело. На машинках катаются люди. В парке Революции на Театральной площади посадили море тюльпанов. Все люди фотографируются с ними. Какие тюльпанчики еще не распустились, фиолетовые. На Театральной площади такие красивые тюльпаны растут. Красные тюльпанчики. Для счастья нужно мало. Увидеть такую красоту, и останется столько эмоций на весь день. Эти тюльпаны похожи на красные маки. А здесь еще тюльпанчики не распустились. Нежно-фиолетовые будут. Махровый красный тюльпан. Желтые тюльпаны махровые, но они еще не распустились, только начинают распускаться. Нужно приезжать чуть позже, чтобы пофоткаться. Это пионовидные тюльпаны начинают распускаться. Здесь растут пионовидные тюльпаны разных цветов.
И она видна, и тюльпаны распускаются красные. Отличная идея посадить тюльпаны в парке людям на радость. Желтые тюльпаны, как маленькие солнышки. Море тюльпанов. Нежно-розовые тюльпаны, такие красивые. В парке Революции небольшой парк птиц. Здесь живут розовые фламинго, лебеди и журавли. А еще здесь живут павлины и маленькие черепашки. Черные лебеди сидят в гнезде, яички высиживают. Черный лебедь пошел кушать травку. Смачивает траву в воде, а потом, наверное, своей любимой понесет. Черепашки греются на солнышке. Лебеди черно-белые плавают. Вон белый лебедь и фламинго. Белый лебедь кушает. Сегодня птицам здесь весело. Тут концерт рокеры дают. Белые лебеди греются на солнышке. А здесь живет красавец венценосный журавль. Приводит себя в порядок. Ой, какой красивый. А в другом домике живет еще один венценосный журавль. Такой красивый.
красавчик. Черный лебедь нырнул вниз головой. Кто первей? Он или она? У них там яичко есть. Значит, скоро детки будут. Черные лебеди ныряют. Красавец павлин. Белый павлин греется на солнышке.